километр. Следующая остановка Гидина. Следующая остановка Гидина. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка Привокзальная. Следующая остановка Привокзальная. Следующая остановка Пионерская.
Спортивная. Следующая остановка – Хлюв. Пешеходным настилом, под прямым углом и только при отсутствии движущегося поезда с обеих сторон. Установитесь на рельсы стрелочные переводы. Не переходите пути перед движущимся поездом. Это опасно для жизни. Следующая остановка – 1624 километр. Следующая остановка – Чусоводстрой. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – 1639 километр. Осторожно, двери закрываются. Просто продай и все. Значит, не тот вариант вступания. Продай и все.
площадка ВИН. Следующая остановка Екатеринбург, пассажирский.